в поездке. Едем опять в Леруа по делам. Доча, папа. Садик сегодня не работает, воды не было у нас до обеда. Поэтому Алисочка сегодня дома. Едем все вместе по делам. Мы уже прописались в этом Леруа. Но наш ремонт уже идет к концу. Прям чуть-чуть осталось вообще. Дома такая уже красота. Да, дочь?